Ты бы не захотела потусоваться на острове Эпштейна? Блин, ну потусоваться хотела бы, да. Было бы весело, мне кажется. Я бы и на вечеринку к Педиди сходила. Только в 14. А, а у него что, вечеринки были? Да, художника знаю. Сейчас еще одна. Весь мир своими вечеринками потряс. Да. Не знаю, если бы вы пошли, я бы пошла тоже. Так. Вы это слышите? Ужас. Нет. Эта собака такие звуки издает. Чего я хотела? Фонарик я хотела. Хотя... А, ну вот. О, он в пик пошел. А мы идем спать. Живой? Ты ему сразу решил через одежду укольчик сделать. Ну, прикол. Черт, ну и боль. Не напрягайся, ты сильно ранен и, возможно, чуток бредишь. Я только что уколол тебе сильный антибиотик. Тебя может подташнивать, но лекарство подействует, а тебе все равно нужно время и отлежаться. Время? Нет у нас времени. Нам надо отправить сообщение. Это важно. Сообщение? В смысле? Попросить твоего друга о медицинской помощи? Неважно. Помоги-ка, мне надо взглянуть на радио. Посмотри, на что сгодятся запчасти, которые ты принес. Ладно. Костер делаем. Горючее есть. Отлично. Спички. Разжечь огонь. Отлично. Так, добавить топливо. Все, короче, закидаем. И ложимся спать. Ой, не туда. Сейчас прям максимально близко. Поспать надо. Сколько часов он сможет? 12. Нет. А костер у нас на 4 часа. Ну ладно. Остальное сам как-нибудь согреется. Если он откиснет, это будет пипец. Темно. Все спят. А мы пойдем. У нас есть фонарик. Прости, малыш. Жизнь такая. Так, отлично. Ох ты, 10 килограмм мяса. Вот это мы наедимся. Красота. Все. Собрали.
Так, а что? Это ветер такой сильный? А, нет, это я на корточках опять иду. А, ему тяжело. О! 11 килограмм лишнего веса. Придется идти. Как будто бы пещера. Надо зайти проверить. Вон еще мох. Мох. Ладно. Пещера? Да, пещера, отлично. Сюда нам надо. Вот, и шиповник заодно. Ой, сейчас такой я ужин сделаю. Закачаетесь. Может, тут еще клад есть? Или уголь хотя бы. Дайте что-нибудь. Нема. Ну ладно. А, нет, вот уголь, наверное. Да. Так, сейчас прямо здесь тогда. Значит, костер. Горючее. Палки, ловые ветки, труд. Спички. Так, костер есть. Дальше. Готовить. Чефирчик, да, сейчас сварим. Там еще, да, вот у нас чаек будет. Шиповник еще можно было бы сделать. А, но он как-то по-другому делается. Ой, сейчас хорошо будет. Так, пьем чаек. Некоторые виды мха тоже можно использовать как антибиотики. Их можно на раны накладывать, потому что они обладают антисептическим действием. Офигеть. Не знаю, ты бы решился или ты, может, делал так? Я бы, не знаю, рискнула или нет. Зависит от обстоятельств. Придется оставить. Ладно, погнали. А то уже темнеет. Сколько перевес? Прилично. Ну, вроде мясо как мясо. Не почувствовал ты какую-то дикость от этого мяса? О, сколько веток. Спасибо. Так, а если пойти напрямую? Так, вот сейчас будет опасно. Может, мне не стоило идти по льду, но... Пока нормально. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Блин! Ладно, поняла. Капец. Не стоило идти по льду. Теперь ему холодно. Ну ладно, иди. А Скарлетт говорил. Ладно, сейчас дойдем. Терпи. Да, кто не рискует. Тот не пьет, я сейчас опять упаду. Ё-моё, давай, пожалуйста. Спасибо. Но он, кстати, еще как-то умудряется согреваться. При всем при этом он получается... Ёпта. Волк, ты чё? Иди отсюда. О! А, нет. Нам туда надо. Вон, я дом вижу. Вот здесь надо рискнуть. Или не надо. Вон забор какой-то. Там, может быть, что-то лежит. Ладно. Один раз провалились, второй уже не страшно.
Да не надо умирать. Ветер еще. Нам до домика бы дойти, и все. О, новое место. Бараки. Что тут есть в бараках? Лутик, может, какой-то. Ну и мороз. Металлолом есть. Спасибо. О, мост. Да, все равно уже мокрый. Вот сейчас здесь пройдем. Да, успели провалиться вот буквально минуту назад. Привет. Вообще. Я хотела рискнуть, вот рискнула. Так, ну все, теперь мы будем аккуратней. О, олень. Ну ладно, у нас много оленя. Можно не трогать. Где домик? Я его потеряла из виду. Так, вот семейная ферма старого Спенса. Ух ты. А, это ферма, но не значит, что здесь кто-то живет. Почему-то я была уверена, что здесь нас кто-нибудь встретит. Ой, вот этот домик. А, вон еще... Нет, это не дом. Сарай какой-то. Капец. Ну ладно, хоть такой дом. Тоже хорошо. Горн. О. Тут есть лутик. Нифига себе, сколько корма. Я бы туда и не заглянула, если бы ты не сказал. Так, разжечь огонь. Похоже, сработало. Сейчас я закину этот уголь сразу. Добавить топливо. Уголь. Ой. 8 часов, отлично. Значит, еда у нас есть. Сейчас мы корм поедим собачий. Металлолом. Я не хочу ничего лишнего брать. О, шинель. Металлолом я не буду брать. Шинель посмотрим. Вот он у нас. Ой, что это с ним? Это мы после того, как провалились, у него все ноги мокрые. Так, я хотела проверить. О, 40%. Кстати, она тяжелее, чем куртка. В ней медленнее бегать. Ну, как будто бы... Кузнечный горн. Палки только много не ломай, а то наверх не попадешь. А там кровать. Кровать? А, вот она. Я вообще невнимательная, что-то по низам только смотрю. О, рабочие перчатки. Не, по-моему, они мне не нужны. Так, газировку возьмем, ткань возьмем, патрончики возьмем. Рабочие ботинки у меня крутые. Солнце садится, скоро станет еще холоднее. Нам это не страшно. Так, кровать, шапка тут. О, тут столько всего. Персики, свинина, виноград. Я хочу посмотреть сейф. Я его как-то так... Да, вон я вижу. Тогда ломаем. Лучше, наверное, мясо есть. Консервы явно дольше хранятся. Да, это точно. О, так, все, супер взломщики. Сейчас я взломаю. 45, 6 или 7. Не знаю, где-то там. О, отлично. Что же? Банкноты, патроны.
Новые варежки из кроличьего меха. Вау. Это же вообще... Ой-ой-ой. Это вообще находка. Это они еще и новые. Все, прощайте, мои варежки. Вот они. Даже крафтить не надо. Супер. Только тяжело ему ходить. Так, он согрелся, можно поспать. Пару часиков, попить, поесть. Так, персики, виноград сразу выпьем. И еще что-то мы там находили. А, ну не, ладно. Спать. Часов 5, наверное, поспим.